Все, я начинаю репортаж. Пойдем. Всем привет! Вы сегодня на канале Алиса Принцесса Аbuela. Это маленький. Так. Мы сегодня на море, но мы уже договаривались, да? Да, ты вчера подписчикам обещала, Ну да, что сегодня будет видео с моря. да. Я вам покажу, как я плаваю. Пойдем. Короче, мы сейчас идем в воду. Ну рассказывай подписчикам. Давай ручку. Крепко держу Pinkie Pie. Мы сейчас в море. Мы сейчас идем в море. Вот вам покажу. Большие волны. Ну почти. Давай, рассказывай. Про Pinkie Pie расскажи. Pinkie Pie я уже вам показывала. И с тобой взяла. Вот такая вот. Она уже не плавает под водой, Алис? Чего она не шевелится? Так. Ну все, показывай, как ты плывешь. Я вот так, смотрите. Давай. И плыви туда. И немножко видео под водой, да? Да. Давай. Так. Класс. Ну все, передавай подписчикам привет. Привет. Вы сегодня на канале Abuela Алиса Принцесса, да? Да, ставьте лайки, приезжайте к нам в Турцию, будем вместе отдыхать. Пишите комментарии, ставьте колокольчик. Говори что? Пока-пока.